Приветствую вас на канале Wow Nails Design. Не могу не поделиться своим кайфом и кайфом своих клиенток от вот такого просто бомбического сочетания глянцевого, четкого металлического френча и переливов кошачьего глаза на темной черной подложке. Камера все-таки съедает вот этот горящий блик, он прям горит, светится. Не дадут соврать мне мастера, кто работает актуальными кошками современными, насколько это все красиво вживую. Гораздо даже круче, чем на видео. Я постаралась как можно более наглядно вам показать, продемонстрировать, и поэтому сделала не только на квадратах, но и на миндальной форме. Итак, приступим. В качестве подложки ноготок перекрываю черным плотным гель-лаком. Я это делаю в один слой, чтобы не было лишней толщины. Просушиваю гель-лак 60 секунд и перекрываю кошачьим глазом. У меня кошачий глаз с переливом от бирюзового до фиолетового. Круглым магнитом в виде такой палочки, им очень удобно, делаю блик по центру ноготка. Он такой больше прямоугольный, либо по форме ноготка получается, по самому центру. Очень красиво горит вот так вот весь ноготок. Все ссылки и названия найдете в описании под этим видео на материалы и на этот магнит. Просушив 60 секунд, вытираю липкий слой, тщательно шлифовщиком бафлю ноготок, обтираю от пыли. Для удобства на перчатку ставлю небольшую каплю топа, использую глянцевый топ без липкого слоя, тот, что идеально выравнивается, подходит под втирку. Кистью из флакона, прорисовав по свободному краю ширину френча, уже тонкой кистью довожу усики и скругляю, выравниваю улыбку френча. У меня это не самая тонкая кисть, я использую кисть для подмалевков. Главное, чтобы она была мягкая. Кисть эту периодически обмакиваю, чтобы ровно набрать топ в этой капле, которую поставила на перчатку. И в принципе достаточно быстро прорисовываю этим топом френч, просушиваю 1 минуту и затем аппликатором аккуратно вглаживаю серебристую втирку. Так как ноготок у нас хорошо зашлифован, забафлен, втирка втирается только в этот топ. Для хорошей носибельности втирки на кончиках я подпиливаю торец пилкой 180 грит, смахиваю излишки кистью и вот таким вот ремувером-маркером. В него у меня залита жидкость для обезжиривания ногтей. Вытираю, где лишнего втерла стирка. Или это вот также удобно, если вдруг вы неровно прорисовали этот френч и топ уже естественно засушился и в него втерла стирка. Вот эти недочеты очень удобно и быстро убрать этим маркером. Этот маркер обязательно должен быть в арсенале. Очень полезная и неотъемлемая такая фишечка любого мастера. И, кстати, сочетание вот этого матового кошачьего глаза и глянцевого зеркального металлического френча мне понравилось еще больше, чем просто глянцевого. Промазываю торец бескислотным праймером, он же Ультрабонд, и перекрываю ноготок топом, хорошо запечатывая торец, немного выравнивающим слоем. Топ использую без остаточной липкости. Не знаю, увидите вы все эти переливы, безумно красиво смотрится. Дно такое черное, как звездное небо смотрится, если под углом. И переливы даже практически от свекольного через синий. И вот такой прям бирюзовый, зеленый, горящий цвет. Просушиваю топ 60 секунд и покажу еще один вариант с бирюзовой втиркой. Так как переливы вот этого кошачьего глаза как раз от бирюзового до фиолетового, думаю, как раз френчи может быть металлическим и из таких же оттенков. Бирюзовый, возможно синий, так как этот гель-лак дает и синий отлив, либо фиолетовый. Цветной металлический френч очень красивый, очень интересная идея, но перелив вот этого кошачьего глаза, когда смотришь, и он бирюзовый, он сливается с этим бирюзовым металлическим френчем. Поэтому серебристый френч выглядит как хром и выглядит гораздо контрастнее, чем цветной. Вот что у меня получилось. Просушиваю топ 60 секунд и покажу следующий вариант уже на миндальной форме. Также втираю серебристую втирку. На моем канале есть видео с космическим вариантом дизайна. Там я делала также на этом же кошачьем глазе золотой вариант френча. Если интересно, оставлю ссылочку в описании, можете посмотреть. Маркером-ремувером убираю недочеты, где-то лишнего втерлась стирка.
Вот что у меня получается. И перекрываю топом глянцевым, выравнивая ноготок. Есть такие клиенты, которые все плохо носят и все протирают. Им я перекрываю торец, промазываю не только бескислотным праймером, но и запечатываю сначала базы для гель-лака и уже затем перекрываю глянцевым топом. Просушиваю 60 секунд топ и покажу на миндальной форме еще один вариант, как смотрится фиолетовый металлический френч. Втираю фиолетовую втирку, излишки смахиваю кистью, недочеты убираю, вытираю ремувером. На этом кошачьем глазе фиолетовый френч металлический смотрится гораздо контрастнее, чем бирюзовый. И перекрываю ноготок глянцевым топом, просушиваю 1 минуту. И небольшая подборка залипательных идей с металлическим френчем на кошке готова. Если это видео вам было полезным или понравилось, не забывайте ставить лайки, мне будет очень приятно. Также рада обратной связи, вашим пожеланиям на новые видео. И не забывайте подписаться на мой канал, если еще этого не сделали, чтобы не пропустить очередные интересные идеи. До новых встреч!